Ребята, когда среди своих есть мрази, очень тяжело работать. Казашки передали наши данные, вот, я уже знаю, откуда и ветер дует. Так вот, я этим двум красавицам скажу с телеграмма. Вот за их сволочное поведение на вас не только ваши фотографии, e-mail, телефоны, все, даже e-mail, понимаете, все это будет отдано, потому что как на Телеграме, кто владеет каналом, она меняет постоянно название. В общем, высокая такая брюнетка бегает каждое утро с языком на плечо на работу, живет в дешевом районе Нью-Йорка. Через стенку даже слышно мексиканец. Она рассказывала, что даже судилась. 2 детей у нее, дочь и сын, которым она угрожает своим сыном везде. Вот. Но она эмигрировала из Канады. Вот она самая злобная, потому что она ненавидит все нации. Казахов, евреев, то есть вот это Марина, которая писала везде, там изо рта льются одни жестокости. Она владелица канала на Телеграме, вот она собирает вместе с этой Татьяной из Италии телефоны людей, фотографии и шантажирует потом. Вот, ее e-mail, до e-mail, телефон 144. Это вот эта Мария. Другая фотография тоже ее есть, у вас есть. Их фотографии, вы видите, что себя представляет на самом деле, потому что у этой Синоны изо рта льется одна грязь. Другая из себя строит интеллигентную, говорит, что адвокат использует симку. Живет с мужем, там такая серая мышонка, да, серая мышь. Вот, строит из себя интеллигентную, но там ужас тоже. Там неудачный брак, ей сына приходилось забирать, создателей каналов, шантажистки, и вот собирают данные на людей, на телефоны, фотографии, потом начинают шантажировать. Вот эти два ничтожных человека, потому что это не люди. Это не люди для меня. Вот. Я общалась с ними по Виберу, когда была травля Жасмин. То есть Марина, она деревянная, какие видео ставить. Меня, Жасмин, вы знаете, мой номер телефона, мои данные. Вы видели меня. Мои фотографии можете выставить, потому что это из Америки ужасное создание. Говорит, что я вешу 120 килограмм. Я поправилась на 20. Я поговорила с Жасмин, я позвонила ей целый час по телефону. Совершенно нормальный, порядочный человек. Яна, я к вам обращаюсь. Я прошу вас прекратить все это. Неужели у вас даже в сердце ничего не может ёкнуться? Неужели вы не можете понять все эти Марины, все эти, которые живут этим злом, что все это вам вернется и сполна, и вернется то, что летит из вашего рта, оно все вам вернется обратно. Поэтому, Яна, я тебя прошу выложить белый флаг и прекратить.